партнер проекту «Кнауф». Это мое просто как-то не хоббик, детское воспоминание. Он 65-го года выпуска, 65 -го года, я его полностью разобрал, по пескоструили. Товарищ мне его покрасил. Ну и собираю. Я еще не поставил замок зажигания. Родной, родной замок зажигания. Здесь накладка ставится. Здесь будет реле поворотов. Ну, в принципе, все. Я его переделал. Он был 6-вольтовый. Я его делаю на 12 вольт. Будет лучший свет разбирается, включается фара такая. Оригинальная фара. Вот так она вставляется. И уже другой внешний вид. Написано ИШ-56. 24 я пошел на работу, я работал в газовой службе. Меня удивило то, что Пол восьмого, богато машин. Ну, думаю, что ж... И все стоят на заправке. Что ж такое? Когда пришел на работу, хлопцы были, девчат не было. Думаю, пытаюсь, а что ж, ж случилось? Война, я говорю, какая война? Война, русские наступают. Ну, не укладывалось в голове, что началась война. На другой день Женка... А, нас начали уже бомбить вертолеты, самолеты. Боже мой. Ее подружка говорит, я уезжаю. Женка моя говорит, я тоже уезжаю. Они сели на машину и поехали. И я остаюсь здесь. Ну, трошки не так было. Ну, я прокинулась от того, что, мне что мне позвонили, сказали, что началась война. Зранку я человеку кажу, мы будем, мабуть, мы будем выезжать. Давай будем собираться, будем ехать. Я говорю, я не поеду. Русские бомбить не будуть мирне населення. І впевнено так. Оставайся, не треба нікуди їхати. Я ти впевнений дітям, як це пережити. Я приймаю рішення і я виїжджаю. Чоловік відмовився. Він не вірив в те, що його, як то кажуть, земляки можуть на таке здатні бути. У нього історія тут ціла. Да, я залишився десь. Мене викликали періодично. от бомбежек многие газовые мережи были повкоржены. Сварной я мы устраняли, варили. Газ идет, он, люди же пользуются. И как-то один раз я иду с работы, а возле кирпичного завода стоит Беттер. И что меня удивило, хлопцы охотники с Ирпеня с ружьями, обыкновенно ружье, вышли защищать Ирпень. И стояла Столева Воля, фронтальный погрузчик. Хлопцы не могли его завести. Ну, я немножко знаком с техникой. Я говорю, хлопцы, давайте я заведу. Я завел Столева Волю. И они попросили с завода вырывать фундаментные блоки, шестерку, это 60 сантиметров, и перекрыть дорогу на Сбученный рп за мостом. Возле Жирафа? Возле Жирафа, да. Я начал этим фронтальным погрузчиком вырывать блоки с завода и возить на мост, перекрывать. Ну и все. А потом уже начала конкретная бомбежка. Снаряд попадает в соседний дом, мы в погреб. На период бомбежки вот в этом погребе я с товарищем сидел бомбили просто ну, здорово, сильно. Каждому человеку страшно. Страшно, когда летает, дом худуном ходит. Тяжело, конечно, вспоминать все это. Очень тяжело. Потом до соседки я пришел. Она угостила нас хлебом там, туда-сюда. И взрыв снаряда. Свист и взрыв снаряда, мины. И потом свист. Но ну, я чувствую, что это газ. Мы подбегаем, ну, буквально тут 100 метров. Снаряд взрывается на асфальте, и осколок попадает в газовую трубу перед счетчиком. Среднее давление 3 килограмма. Добровок высокого давления. Еле-еле горит короче, ну. Крыша горит. Крыша горит. Я звонил в газовую службу и говорю, ребята, привезите струбцину пережать трубу. Мне говорят, никого нету, а только водитель. Я так мне струбцина надо. Приезжает аварийная служба, водитель приезжает, привозит струбцину, и я давай перекрывать эту трубу. Бо крыша горит, и не дай бог, что случилось, тут бы всем было тошно. Вот этот снаряд попадает сюда. Вот снаряд. А осколок попадает вот. Вот газовая труба. На видео видно. Осколок попал сюда. Мы разрывали и пережимали. И в это время, когда сгорела крыша. Конечно, было страшно видеть, когда крыша горит и газ свистит. Это... Ну я газовщик, я перекрыл. А с 7 числа нас уже так уже тут долбили, что я не выдержал, я выгнал машину, машину заправил, бензин был и поехал. Через стоянку я не прорвался, уже был блокпост, меня вернули, была машина разбитая, вещи раскиданные были какие-то. Я на Ирпенский мост, Машину оставляю, закрываю и иду. Иду, мост уже был разрушенный. Переход такой забыли. Поддоны какие-то, доски. Ну, грехом пополам перебрались. И тут стоял какой-то бусик, мы нам туда напихались. И нас довезли до ЖД вокзала. Я попадаю на электричку. И 12 часов я простоял возле двери одной двери электрички 12 часов на другой ноге а <laughs> 9 я был уже в Женке в мучат в город поздно 1 сентября мы 28 серпня 28 да, серпня повернулися в школу відбудовували почали да. все відбудовувати все побыто Це будинок, який будували мої батьки. Це моя спадщина. Це де росли діти. Ми його відновлювали, ми його дуже всі любимо. Ми його І до того вже ремонт почали. І коли чоловік виїжджав, ми взагалі не думали, що він у нас залишиться цілим, ну якби цілим, пошкодженим, але все-таки він є. Ну Так як осколки летіли, то пострадав дуже багато. Від, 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 від і пішли затікання, і, і грибок, і вікна були побиті, скрізьки це всі були. Заходьте, будь ласка, летіло все сюди, вся ця система була розбита повністю. Осколки полетіли, ось ви подивитеся, прошито морозильну камеру з боку, і влетіли вони в ту кімнату. З тієї сторони було влучання і захоронено ось тут в потолку. Да, там чи осколок, скоріше, швидше за все, що це осколок. Стіном, видно, пробиті дві, два отвори є. Щастя в тому, що не було тут нікого. Волонтери дуже допомогли, вони приїжджали, коли ще нас не було, заклеювали нам вікна плівкою, бо вони ж були всі вибиті. Ми були дуже здивовані, що наш будинок вцілів, хоч побитий, але вцілів, тому що у сусідів у нас тут 6-7 сімей залишилося взагалі без житла. Дуже багато було затікань, так як дах наш був побитий, то в цій кімнаті було все вікна побиті. А в цій кімнаті були теж побиті. Якщо там подивитися в ту кімнату, там і потолок у нас волнами пішов, і пол був піднявся. Це дитяча кімната однієї з внучки, і нас турбує оцей грибок. На жаль, ми самі не можемо теж з цим впоратись. Ми не знаємо, що з цим робити. Квартиру нашу в гостомелі теж розбито, було з самого початку вона була розбита. Досі поки ще ніхто нічого не відбудовує, якісь проекти там плануються, але, але поки що нічого. Не обіцяють поки. У нас є батьківська хата, тому ми тут вже якось облаштувалися, і діти в школу ходять. Всі. Що можемо, те робимо. Так ми живемо. партнер проекту Науф.